Всем привет! Не стал тянуть со следующим видео, решил заснять небольшой видосик, какой проект сейчас у меня на данный момент. С теми санями я закончил, двое саней, да. Сейчас сани метель лонг, назовем их так, потому что длина этих саней 3,20, да, ширина 70, высота борта 40. То есть, как бы, сани-то здоровые, длинные. Ну, Иван как запросил, для чего это ему? Сзади перегородка, 4 полтинника будет вставать бензина, а остальная часть, вот 2,40, будет под капотом. То есть, вот такие сани, конечно, да, крутые получатся, здоровые. Давайте вот так пробежимся, покажу тут. Рулеточку возьму, замерим. Так. Вот так они выглядят. Это вот пришлось стыковать лист, так как, ну, листы же 3-метровые идут. У меня с 3-метрового листа получается 3,50. Если вот такие габариты, ширина 70, высота борта 40. А если брать 80 ширину, то борт будет 35, длина 2,60. Ну ладно, так, смотрите. Вот так вот саночки получаются. Вот это перегородка. Все заварено. В случае протечки бензина, да, бензин уже не попадет в отсек с вещами, с продуктами. Как бы вот так. Такие сани здоровые. То есть ванна уже у меня все готово. Сейчас надо съездить еще металл купить на эти сани. Предложил сделать Ивану дышево, как на прошлых санях. Отказался, говорит, уже по старой технологии сани проверены. У него уже 3 саней. 2 стандартных и 1 эвакуация. Сейчас запросил вот такие сани. Данные сани называются Экспедиция. Но здесь будет с приставкой Long. Из-за своей длины. Вещей, говорит, много возим. Ну и бензина на, соответственно, тоже, да? 200 литров с собой, как бы, везти. Как бы вот так. Ладно, что там, как говорится, я доделаю. Доделаю железо, капот сделаю. Короче, я вам все покажу. Ну а так, следующее видео. Надо лодку доделать с тоннелем. А то я сейчас без транспорта остаюсь. Длинную продал. А вот этот с тоннелем надо доделать. Выйти на испытания. Ну и в ближайшее время там в отпуск. Надо как-то ехать. На рыбалочку хочу съездить.